привет! С вами я, Борзый. И сегодня я хочу сказать то, что нашел одну прикольную игру под названием Escape Float for Brain Rot. Вот данная игра, которую вы видите сейчас на экране. Суть игры — брать брейнрот и избегать от наводнения. Вот, когда поднимается, вам нужно залезть на вот эту скалу. И таким образом выживать от наводнения. Вот такая была игра.